I was on a path to the limelight Now I'm on another one, it's a night flag. When they say I'm a star, I say thank you It's all due to the scenes that I ran through So I keep flying the flag for all people No messing about. we're all equal Vibe alive in the club when I'm rolling I get around with the crowd when I'm roaming Everybody right now сегодняшнее мероприятие – сегодняшние мероприятия. это первый этап национальной серии «Востока Украины» по триалу в Харьковских были. Построена трасса э, для трех категорий. Это стандарт, э, серийные автомобили, полноприводные. А категория «Рейд» – это специально подготовленные уже автомобили, которые могут преодолевать более серьезное бездорожье. И самая тяжелая категория «Хард» – это уже спортивная серия, каркашенные автомобили, вот для них отдельная трасса. Однозначно общее требование. Все пилоты обладают водительскими лицензиями ФАУ, автомобильной федерации, то есть они проходят определенное обучение в каждой категории есть свои требования. Ну и вообще это шлем, ремни безопасности, а в категории харт обязательно требования это еще каркас безопасности. Мы делаем впервые Реал, который входит в национальную серию уже соревнований от Федерации спорта Украины. Это у нас такая кольцевая гонка для трех зачетной категории. У нас здесь участники с, со многих областей. Это и Луганск, и Запорожье, и Харьков, безусловно. Есть наши там дорогие друзья, соседи с Белгорода. И мы ожидаем, и участники ожидают классного настоящего такого мужского драйва. Я думаю, что зрителям всем тоже понравится участвовал, сейчас в рейде. Немного, да, переживаем, потому как не ездили, конечно же, интересно. Адреналин, как говорится, поступает. Волнение, но ради этого, наверное, и ездим. Какого-то определенного ощущения. Да, испытывать новые чувства, себя испытать, машину. Это наша машина. Называлась она Пурга и называется пока не с Пургой. Может быть, в будущем имя поменяет. Категория Харт. Кандидаты мастера спорта. Второй год подряд, третье место по чемпионату Украины по этапу года. Это да хуби, наверное. I just enjoy it while it lasts. Yes.